Дамы и господа, доброе утро. Доброе утро, дорогие коллеги, дорогие партнеры. Это мой второй год с вами. Я очень рад быть здесь перед вами, чтобы вам говорить о нашем развитии, нашем плане на будущее и тоже как мы работаем с поставщиками. В прошлом году я более сосредоточен говорил, извините, об наша ценовая политика, наша целевая аудиенция. А в этом году я буду говорить об эти новые темы развития и как мы работаем с поставщиками. Извините с моим плохим французским акцентом, если вдруг вы не понимаете, вы можете показывать руки, я буду или использовать помощь переводчик, или повторить себе. Вот. Леруа Мерлин, сегодня мы открыли наш 35-й магазин в городе Барнаул несколько недель назад. И что я могу вам говорить, это что наши амбиции и наш план развития не изменяются. Мы продолжаем верить на российский рынок и инвестировать в этом стране. Это приоритет для нашего группы ADO. И наша амбиция это становиться первой филиалом группы ADO в течение 2-3 года перед Францией, наш родника. Вот. В этом году мы будем еще открывать несколько магазинов, которые вы видите здесь на белый свет, но еще несколько, и наша амбиция это открывать 10 магазинов в этом году. И мы хотим продолжать наш рост, que наша цель 20 магазинов в год, и этот цель мы думаем, что мы будем его достичь или на следующий год, или в течение 2 года. И продолжать наш рост до около 105 магазинов в течение 5 лет. То есть сегодня, если мы рассчитаем люди, которые живут 100 километров от нашего магазина, у нас есть потенциал ответить на 35% населения в России. И в 2015 году наше покрытие будет достичь около 71% российского населения с Калининграда до Владивостока включено. Тогда у нас будет 105 магазинов, как я уже сказал. Чтобы говорить по поводу нашей ситуации в этом году, я думаю, мы не исключение. Мы ожидали падение после Нового года, потому что у нас был тоже, как говорить, firework продаж в декабре, как в много сетей, магазин. Мы видели наши покупатели, которые использовали свое наличие, чтобы купить товар заранее. И это падение с 1 января мы не видели. То есть мы продолжаем расти на равной площади, пока. Мы надеемся, что этот тренд будет продолжаться. Конечно, когда мы смотрим внутри, как построится наш рост в оборот, и я говорю на равной площади, то есть это несмотря на наши новые магазины, здесь динамика, конечно, изменила. Есть больше инфляции, конечно, то есть рост товарооборот, это больше инфляция на товар. И что мы видим тоже, это что клиенты покупают меньше артикул за корзину. То есть здесь есть изменения, есть уже эффект кризиса, но пока наш рост продолжается, и это хорошие новости для наших партнеров, я думаю. Мы считаем, что есть еще много мест не только для нас, но для наших коллег, для других сетей DIY, потому что мы считаем, что есть место для дополнительных 1000 магазинов в России на ближайшие 10 лет. Включено около 500 магазинов площадью 10 000 квадратных метров и 500 магазинов площадью 5-6 тысяч квадратных метров. Наша стратегия пока это фокус на город, где есть больше, чем 400 тысяч человек населения. И, конечно, город-миллионники – это наш самый первый приоритет.
Mi продолжаем развивать себе. Наш цель, как я вам уже сказал, это 20 новый магазин каждый год в течение 2 года. И мы будем еще больше инвестировать в открытие магазинов на следующие 5 лет. И мы знаем, что мы станем самым крупным инвестором иностранцев в нашем сегменте сейчас. Много сет поменяли свой план развития. Есть несколько, которые продолжают. Мы знаем, что X5, Lenta продолжают развивать. Я уверен, что у нас есть коллеги тоже здесь с другими форматами, которые продолжают свое развитие, а мы также. По поводу нашей стратегии с товарами, у нас 3 основные категории товаров, которые мы хотим продавать нашим клиентам. Первый это, что мы называемся лучшая цена, это самый дешевый товар, который должны ответить на потребности большинства клиентов. Для нас это товар-знак, чтобы показывать, например, что один клиент может купить себе, скажем, триммер газонокольщик за такая цена. Потом есть собственный бренд. Собственный бренд это, конечно, основная нашей стратегии, как у всех ритейлеров, я думаю, в России, в мире. И пока это меньше, чем 10% нашего товарооборота, наша амбиция это в течение 5 лет продавать минимально 4 раз больше, чем этот цифр. И у нас есть место тоже для международных и для национальных, и тоже для региональных брендов, потому что наша амбиция это не все построить. Сегодня у нас есть больше, чем 1000 поставщиков. И мы понимаем, что наши поставщики будут продолжать быть более специалисты, чем мы на много сегментов. И тоже наши покупатели требуют бренд, качество и надежда. То есть нам нужно тоже бренд, но, конечно, доля этих брендов будет сократить, и мы будем давать более и более места для собственных брендов в наших магазинах. Как мы работаем с поставщиками? Но наша амбиция это построить отношения надолго с поставщиками. Если наш групп и мы продолжаем инвестировать в России, это что мы не смотрим на кризис, на текущие проблемы, которые есть везде. Мы знаем, что много из наших поставщиков есть проблем, чтобы финансироваться. И несмотря на все эти факторы, мы хотим построить на долгий срок отношения с партнерами. Мы хотим увеличить долю российской продукции в наших продажах. Уже 5 лет назад мы открывали один новый позиции в нашей структуре отдел закупок. Это руководитель с местными поставщиками. И сейчас у нас есть 4 таких человек, которые работают в Сибири, на север России, в Урал, по Волге и на юге, чтобы найти маленькие региональные поставщики, чтобы обеспечить один магазин или один регион и так далее. Почему мы делаем это? Потому что мы уверены, что там, здесь, находятся потенциальные федеральные поставщики на будущее. Это первая причина. И вторая, это что мы знаем тоже, что стоимость транспорта будет увеличить год за годом. Это как международный тренд. То есть мы должны купить сами близко к нашим магазинам и к нашим клиентам. Мы хотим развивать, то есть приоритет это местные поставщики, но это тоже российские производители. Когда я начинал работать в России 5 лет назад, у нас был только 30% доля наших товаров, которые были сделаны в России. Сейчас это 50%, и мы хотим продолжать увеличить эту долю. Мы хотим работать с прозрачность с нашими поставщиками. Я знаю, что это красивое слово. Я буду вам объяснять с примерами чуть-чуть позже, что значит это, какие примеры мы можем давать вам. И
I это очень важно, это zapraszywanie obioma informacji, более информациями между нами. Не только для нашего бизнес-места, но тоже, чтобы публиковать, для публикации этой информации к клиент, которые используют более интернет, свой мобиль, чтобы или купить онлайн, или подготовить свои закупки в нашем магазине. И нам нужно более информации от вас, поставщики, партнеры, чтобы эта информация о товаре, характеристики, это фотографии, это фильм и так далее, чтобы мы можем публиковать все эти. И мы, ну это я уже сказал в прошлом году, мы уверены, что будущее и наши партнеры на будущее это люди, кто, как мы, думают, что будущее это нет для тех, которые хотят делать большую маржу на маленький объем, но для тех, которые хотят, как мы, делать меньше марж по процент на огромный объем. Это, конечно, основно наш концепт и наш успех в России. Что мы даем наши поставщики? Но самое важное это стабильное развитие. Благодаря нашему развитию на равной площади, который продолжается, как я вам сказал, и благодаря нашему развитию с новыми магазинами в Новигород, везде в России. Я знаю, что у нас есть репутация не быть мягкой всегда во время переговоров, но когда мы подписываем контракт с поставщиком, мы соблюдаем график платежей. Это тоже, я думаю, важно сегодня во время кризиса. Мы хотим развивать, как я уже сказал, прозрачные партнерские отношения. Например, говорить, сколько вам стоит транспорт. Посмотрим вместе, может быть, мы занимаемся с транспортом. Может быть, вы не будете доставить каждый магазин, но мы можем все концентрировать на один из наших складов. Сейчас у нас есть центральный склад в Москве, а мы открывались склад тоже в Новосибирске, и мы будем открывать другие склады в регион, как Поволжье и Юг, чтобы заниматься транспортом для вас. И может быть, если вы региональный или поставщик из Москвы, у вас нет возможности достичь крайний магазин и наша сеть, то есть здесь мы можем заниматься, если это дешевле. Если этот вы делаете лучше, чем мы, и дешевле, давайте продолжаем так. Мы тоже очень открыты и хотим развивать новый товар, новый дизайн, новые технологии. Всегда готов, чтобы делать тест. Мы тоже знаем, что сейчас это для многих поставщиков, к сожалению, очень трудно найти финансирование. И если это так с вами, у нас есть приложение, у нас есть партнер банки и система reverse factoring. Еще раз, если вам не интересует, без проблем. Если у вас есть лучшие ставки вашими банками, напрямую, без проблем. Но это мы используем более с поставщиками, чтобы помогать им купить товар и финансировать свой рост с нами. И чтобы закончить этот слайд, что мы вам даем, это роль витрин для наших 53 миллионов посетителей в нашем магазине каждый год и 33 миллионов посетителей в наш веб-сайт. И здесь тоже есть огромное увеличение трафика. И наша цель это, что через год будет один посетитель в наш веб-сайт для один посетитель в нашем магазине. То есть мы будем также уровень посещения и онлайн, и офлайн. А что мы ждем от наших поставщиков? Ну, конечно, у нас есть наши требования. Это прежде всего понимание нашей стратегии низкие цены каждый день. То есть наша амбиция, наше обещание клиентам это, что мы всегда сами дешевле. Это обеспечение поставок товаров, конечно, мы очень внимательны с этим. Это стабильное качество товара. Мы будем тоже инвестировать более на этот, на тест во время тендер, на лаборатории, и мы увеличиваем нашу команду, чтобы
проверить, что тех, которые выиграют тендер, они, конечно, дают потом наши покупатели товар, который они предлагали как образец. Это другой темп, который будет увеличить на будущее, это соблюдение этического кодекса и развитие социального экологической ответственности, извините. Это чуть-чуть из нашей культуры, из Западной Европы, но мы считаем, что наши покупатели становятся более и более и покупатель, и гражданин, и что подход, что наши клиенты будут думать так же, как покупатель и гражданин. То есть они будут хотят купить, например, товар не только дешевле и качественно, но тоже товар, который сделан в России, который сделан в свой город, который сделан в свой область. Другой пункт, они будут более и более соблюдать, кто производил этот товар. Это бренд, который я знаю, искать в интернет. И тоже смотреть уровень безопасности этих товаров для своего здоровья, для здоровья своей семьи. Поэтому здесь это тема, который мы будем развивать с вами, эти социальные, экологические ответственности. Мы тоже ожидаем из наших поставщиков, конечно, партнерство не только на слова, но партнерство с товарами, то есть нам очень интересно новинки, участие на тендер для собственный бренд, лучшие цены, предложения ограничены. И это последний, когда я вам сказал прозрачность, мы хотим построить с вами экономии с цепочки поставок, как я уже сказал. То есть мы готовы заниматься с транспортом, если мы дешевле, чем ваше решение. Электронный обмен данными, это чтобы сократить вместе наши расходы бухгалтерии с бумаги, с административными, извините, задачи. То есть мы уже начинали этот проект. И последний, это сэкономить расход на маркетинг, на рекламу, через кросс-канал. То есть через этот информации, этот поток информации, который мы хотим давать как доступный для наших покупателей в нашем веб-сайте, чтобы они знали заранее, если у нас есть запас, какие товары у нас есть, чтобы они знали характеристики, может быть, фильм у товара, картинки и так далее. То есть, что будет один из больших изменений, который будет на наше партнерство с вами, это до сих пор, чтобы начинать продавать ваш товар, мы требовали хорошие цены, конечно, качество, наличие товара. И завтра, и уже сегодня, мы добавим количество информации, количество фотографий, чтобы этот давать на клиент, потому что самое большое изменение с нашими клиентами, конечно, это смартфон. И сегодня уже больше чем 55% наших покупателей имеют такой девайс и могут или в нашем магазине, или дома смотреть цены, характеристики и так далее. Вот, это все по поводу моей презентации. Конечно, если будут вопросы, я буду ответить с удовольствием. Спасибо, Филипп. Прекрасно говорить по-русски. Мне очень приятно, что вы смогли выступить на русском языке. Действительно озвучены амбициозные планы Leroy Merlin в ближайшие несколько лет увеличить до 100 магазинов количество объектов сети. Я предполагаю, что это потребует изменения самих магазинов, изменения форматов магазинов, и вы могли бы озвучить, какие наиболее существенные для поставщиков изменения произойдут у вас в стратегии открытия новых магазинов? Пока на ближайшие 2 года у нас нет плана изменить кардинально наш магазин. То есть мы будем продолжать открывать магазин с площадью около 10 тысяч квадратных метров, кроме исключения. То есть если мы найдем отличное место
в центре Москвы или в центре Санкт-Петербурга, это только 8 тысяч квадратных метров, конечно, мы будем инвестировать на эти нестандартные площади. Потом, как я сказал, конечно, город больше, чем 400 тысяч населения, есть ограничено, и к концу наш 5-летний план, я думаю, да, мы будем работать на новый концепт, более маленький магазин, который подходит город 200-400 тысяч населения, но пока это не сейчас. Но мы будем рады представить вам возможность сделать доклад о новых форматах. Я так понимаю, что уже в будущем, в следующие годы. Вот, а пока формат магазинов остается и будет прежний для работы вашей сети. Спасибо, Филипп. Вы знаете, мы будем готовы задавать вопросы.